Всем доброго ранку. Ну, прокомментирую, что мы вчера бачили футбол. М -м -м -м. Ночная серия. Дженна Аталанта. Играл Малина. Ну, так старался. Чуть-чуть пенальти не заработал. В углу сбил. Вначале удалили Никола Алиали. Ну, фол последней надежды вратарь. Ну, там был фол по делу. Защитник проморгал, неправильно обработал мяч, начал выделываться центрально и привез себе красную карточку. Это по всей видимости этот был черненький от то. Малинину потом заменили. Ну а в самом конце на 95-й минуте Исаак Хин забил Ну, трагедия. Ближе была ничья. Для Дженуа каждое очко важно. Ну, бывает так. Так, удивила меня Фиорентина вчера просто. Была грубейшая игра против Мойзе Сакина в начале вратарем. Как он ногу ему не выломал, непонятно. Мадука Акоя. Да, по-моему, Мадука Акоя. Был удален по делу. Ну, там просто, ну, так нельзя себя вести. Он ему в опорную бил, она еще вся в этих в тейпах тейпировано. И потом Фиорентина включила турборежим. Мандрагора красивый гол забил, потом Гудменсон красивый гол, Шердур, Шендур и Мойзекин 2. Мойзекин отомстил. Ну, мужик, после такого удара, как он вылез, непонятно. Фиорентина опять один и порадовала, господи, может они вылезут. Сосова, Тарина, ну Сосова расстроил. Тарина забили с пенальти Влашич один гол и тупо стали в обороне. Сосова обычно дома хорошо играет, но вчера Тарина вымучили победу. Неожиданно. Так, что там еще у нас? Там же еще один матч был. Калери пиза. Ну, калери дома никого не, не отпускает. В принципе, первыми забили с пенальти пиза. Но ну, потом, как я говорил, калери притопило, забили 2-2-1 вели, но ну, а на 90-й минуте пропустили контратаку и не уберегли счет. Обычно калери с любым соперником выигрывает дома у себя. Так, сейчас возьму паузу. Так, ну, Калери, в общем, не удержали свою победу, к сожалению. Они обычно выигрывают у всех вот дома. Так, табличка. Интер, Милан, Наполи, Рома, Ювентус все вместе вверху. На вылет Верона, Пиза, Фиорентина. Ну, Фиалки за 16 матчей первую победу. Это достижение. Так, там Суперкубок Италии был, а ну Суперкубок Италии. Я его честно не смотрел, потому что я не понимаю. Э, суперкубок Италии по футболу. А сегодня будет Наполе Баония. Да трудно сказать. Болония как бы аутсайдер в этом финале. Но у Болонии очень мало титулов. И для них такой титул это а они ляжут. Потому что тут прогнозы давать, это просто нам быть сумасшедшим. Кто ну, тащится от итальянского футбола, то Велком сегодня 21.00. Они где-то в другой стране, я так понимаю, играют. Ла Лига. Реал Бетис Ну, Реал Бетис там куражился, как только мог. Э -э какие хочешь забивали. Руи Бай, как обычно, Фарнальце и Арнандес. Навесы, проходы. Ассистировал этот, что с, Риан, с Манчестера Юнайтеда пришел, на ассистах сидел, Антони. Ну, у него 4,7. из 7. Хитафы обычно не позиционно, по всем зонам на игроках висят, играть не дают. Но в этот раз они развалились вообще. Эльчи порадовал сильным Рая Валикана. Шикарный гол забил Эктор Форд в начале, такой высокий напад. Сюда убрал, болтанул, дал в девятку. Потом Альвара Родригес, Херман Валера и Мартин Нетту. Разгром. Не ожидал. хороший, хорошие. Мы же смотрите с Жирона, Эльче в порядке. Особенно дома. Та не на выїзды нормально. Вильяриал Барселона. Ну, тут пенальти была на Рафине. Очень грубо грала Виля Риал. Ренату Вейга получил карточку заслуженную красную. ударил в Ахил Ямаль. Ямаль падал, еще хотел его по икре ударить. Выпью чаю. И потом Ямаль забил шикарный гол. Они залезли в штрафную и начали дыркать. И один из оскоков Ямаль почистил левой ногой. Трое, шестерочку дал. Красивый мяч. Именно по Барселоновски. Так, Жирона, Атлетика, Мадрид. Ну, Игра была, в принципе, равная. Забил Каке шикарный мяч в девятку. Но потом было 2-3 момента у Жироны, они их не забили. Вона так особо не выделялся. У Вицеля был вообще момент, я не знаю, как я Яноблок вытянул. Были 2-3 момента у Жирона. Потом Коунар -Ко Галахер забивает рикошет, но это несчастный случай. И, в принципе, Могла бы быть и ничья при нормальном раскладе. Но не, не, не произошло. И Антуан Грисман уже забил ковырялку в самом конце. 3-0. Уверенная победа Мадрида, но по игре могла быть и ничья. Витя явный лидер команды. Ванат пока еще ему тяжело. Так. Сегодня играет Атлетик Бильбао Испаньо. Но будет равная игра. Команды, от а этих Бильбао дома нормально играть, а Испанию сейчас в порядке просто. При том, что они распродали в том сезоне. Бундеслига. Хайденхам Бавария, ну как я и говорил, 4-0 Бавария вынесла. Ну там они легко забили свои мячи. У Хайденхайма было пару моментов, но не забили. Майнс 0-5 Сан-Паули, 0-0, ну... Майнс 05 должен был выиграть по всем раскладам. Ну, сан пауле пираты бились. Молодцы. Вчера только было два матча. Так, по Валиге табличку забыл сказать. Барса 46, Реал Мадрид 42. Все-таки на морально волевых лезет Реал. Атлетика Мадрид 37. Наверное, Барса, Реал, вот они так и будут идти. До... У кого-то начнется яма функциональная, а тот сразу догонит. Они всегда так. Атлетика Мадрид на манеже все те же, всегда вечно второй, вечно третий. Реал Бити замыкает шестерку тех, кто в, ну, в, Еврокубках будет играть. Испаньол пятый идет. Отмечаем, что Испаньол в полном порядке. На вылет Жирона, Реал Авьеда, Леванта. Но Жирона, если выиграть им, они сразу до, до 11 места поднимутся. Там тоже все плотно. Но Жироны начало первых 5-6 игр просто была катастрофа. Сейчас и команда играет внятный футбол, понятный. Ну, но, но <coughs> надеюсь, их усилят в межсезонье. Мансити. Так, по таблице Германии. Ставки это зло, сразу напоминаю. Бавария 41. Ну, Бавария чемпион, тут ясно. Потому что Боруссия 32, вторая. А вот за второе место сразу 4 команды, даже 5, даже 6. На вылет Хаденхайм и Майнс пока. Ну там тоже все рядом. Там одна победа, и ты на 14 месте. Пока так. Так, вчера были матчи. У шикарный был матч. Остановила Ман Юнайтед. Была рубка. Должна была быть ничья, даже победа Ман Юнайтеда. Астанвилла свое забило, Морган Роджерс. А в Манчестере Куня забил. Еще было 5 моментов. Вы не забили. Были моменты стопудовые. Ну с таким окладом надо забивать свою. Так, что там еще вчера? А ну вчера, по-моему, один матч был. Сейчас я посмотрю. Да, вчера был один матч. Сегодня будет Фухем Форест. Крайне интересный матч, рекомендую посмотреть. Тоже я вижу ближе ничью. Так, что там наша Бенфика? Бенфика. Бенфика сегодня играет 22-45. Ну, кто болеет за Трубина и Судакова волком? Э, уже даже про Мудрика мы забыли, да, что он был. И сегодня будет играть Робзон Спорт, поэтому там тоже наша диаспора большая. Три игрока. Они сегодня играют всем с Генчернберлихе. Ну а так, в принципе, все. Всем хорошего дня. Как обычно, 10 минут. Всех обнимаю.